Здравствуйте, ребята! Я приглашаю вас прогуляться по необычной улице. На ней по соседству живут два звука. А какие это звуки, вы сейчас сами догадаетесь. Давайте поиграем в игру. Называлки-повторялки. Повторяем. Лопата. Лапа. Лодка. Ландыш. Луна. Лыжи. Какой первый звук во всех названных словах? Во всех этих словах звук первый. Л. Повторяем. Радуга. Робот. Рысь. Рука. Ракета. Какой первый звук во всех этих словах? Звук Р. Правильно. Скажите мне, пожалуйста, звук Л гласный или согласный? Звук согласный. Мы его не можем петь. Л, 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 Л. Язычок упирается в верхние зубы. Значит, Л согласный звук. Звук Р гласный или согласный? Давайте теперь порычим. Р, р, р. Язык дрожит за верхними зубами. Значит, он согласный. Не можем его свободно петь. Гномик для вас приготовил задание. Посмотрите, какой смешной гномик. Он будет называть вам слоги с буквой и звуком Л, а вы называете со звуком Р. Например, Ло, что вы ему отвечаете? Ро. Гномик говорит Ли, а вы отвечаете Ри. Лу, Ру. Лы, Ры. Ле, Ре. Ля, Ря. Лю, Рю. Ле, Ре. Лё, Рё. Молодцы! Следующее задание. Нам нужно назвать картинку и определить место звука в слове. Вот оно, наше слово. Итак, начнем. Первая картинка. Ищем, где же спрятался звук в слове. Стул, стул, стул. Где звук спрятался? В начале, в середине или в конце слова? Стул, стул. Правильно, в конце слова. Следующая картинка. Кукла, кукла, кукла. Звук спрятался в середине слова. Следующая картинка. Лук, лук, лук. Где спрятался звук? В начале, в середине или в конце слова? Лук. В начале слова. Лук. Следующая картинка. Слон, слон. Где спрятался звук? Слон, слон. В серединке слова спрятался звук. Берем звук Р. Первая картинка. Корова, корова. Где спрятался звук? Корова. Корова. Звук спрятался в середине слова. Следующая картинка. Рот. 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 Где спрятался звук? Правильно, в начале слова. Следующая картинка. Топор. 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 Где звук спрятался?
Звук спрятался в конце слова. И последняя картинка. Рука. Рука. Где спрятался звук? Р. В начале слова. Правильно. Наше занятие подошло к концу. Спасибо за внимание. До свидания.